Мы обратились в фирму «Гармония пространства». И знаете, нам понравилось, как ребята сделали свою работу. Я вот такой человек, скажем так, ну, по образованию художник, поэтому я очень требовательный в плане оформления. И когда эти ребята пришли, то есть, ну, вначале, конечно, какие-то были там сложности, но потом я понял, что они меня понимают. Это очень важно, потому что делаешь какие-то свои идеи, пытаешься воплотить, и они это реально делают. И это здорово. Да, я тоже могу подтвердить, потому что когда надо было делать кухню, я тоже поняла, что меня понимают. Кухня получилась отличная. Ребята, супер. Обращайтесь, рекомендуем.